Многие думают, что судебная медицина занимается только трупами, что мы только режем трупы, больше у нас как бы забот нет и так далее. Но на самом деле судебно-медицинская практика показывает, что большая часть работы судмедэкспертов – это работа с живыми лицами, так называемыми, потерпевшими, то есть это обращение потерпевших, подозреваемых, осужденных и так далее. И только во вторую очередь, то есть если статистически возьмем, где-то в 3-4 раза меньше, это работа с трупами, да, то есть если мы годовое возьмем, сколько трупов проходит через наш центр, это где-то порядка 2-3 тысяч, да, вот где-то в этих цифрах. Работа с живыми лицами, к примеру, там намного больше. То есть очень много мифов касательно вообще работы с трупами, что мы здесь работу начинаем с граненого стакана водки, что мы здесь все спиваемся, что мы здесь все только пьяными работаем, что также органы продаем, еще что-то, да, с трупами делаем, что органы там вообще изымаем. Очень много таких мифов и легенд, но на самом деле они, мне кажется, связаны с тем, что обывателю просто вот эти моменты как бы неизвестны. И вот именно вот эта неизвестность, она порождает какую-то вот загадочность и так далее. На самом деле все как бы скучнее на практике. Работаем в паре с правоохранительными органами. Всех деталей я вам тоже рассказать не могу, потому что это подходит под следственную тайну. Вот. Морг все-таки судебный. Единственное, я могу сказать, что такие случаи, они действительно есть. Случаи, вот, когда родственники там, либо родители жалуются, да, там, допустим, на компетенцию врачей, на неполноценную, да, помощь оказания именно врачами там, и так далее. То есть в этом случае, да, тоже назначается обычно комиссионная экспертиза. И в последующем уже после дачи нашего заключения этим уже занимается следственный орган. Есть одна из еще таких легенд о том, что, допустим, эксперт в своем заключении пишет, что вот он виноват, этот не виноват, там, и так далее. Нет. Косвенно заключение может как бы предрешить исход какой-либо из сторон, но опять-таки как бы у нас нет прерогативы там решать, что кто-то виновен, что кто-то не виновен. То есть этим всем занимаются опять-таки следственные органы. До следственном, да, разбирательстве, либо следственные органы компонуют всю эту информацию, да, все эти доказательства, передают уже в суд, суд выносит уже конкретное решение, кто из сторон, да, виноват, кто не виноват. По моей личной статистике, допустим, с 5 групп желающих выходит буквально 3-4 человека. Из этих 3-4 людей, да, они загораются, здесь становится интересно и так далее. По статистике половина, либо больше половины, они потом физически не приходят, допустим, проходить ординатуру по направлению судебной медицины по ряду причин. Одна из причин – это, конечно, родители. Да? Не каждый родитель поймет, что его сын или дочь учились 6 лет, там, собирались спасать людей, а в итоге пошли там в морг работать. Здесь есть такой человеческий фактор, что там, что скажут родственники, что скажут там те, иные там, и так далее. У того-то, того-то, там сын пошел в морг работать, да, к примеру. Вот. Есть такая сторона медали. Допустим, для девушек есть тоже определенные как бы барьеры со стороны, допустим, мужей, да, их же. Есть барьеры некоторых психологические, то есть, допустим, трупный материал там всегда видеть, эти запахи ощущать и так далее. А у некоторых есть барьер того, что, допустим, в прежние времена это считалось больше мужской работой. Сейчас, на самом деле, эти границы уже стираются. У нас девушки тоже есть, работают, причем довольно-таки успешно работают. Есть еще один из распространенных мифов, что в морге оживали люди, начинают разговаривать, шептать что-то, там, двигаться и так далее. По большей части эти легенды, они связаны с, опять-таки, неосвещенностью, да, вот именно
этих медицинских каких-то аспектов. То же самое касательно того, что там труп двинулся или лежал в этом положении, пришли утром он в другом положении. Так называемое трупное окоченение, да, которое возникает уже посмертно. Я приехал на место осмотра трупа, то есть это была квартира, дедушка жил один, его пришли навестить родственники, они его обнаружили на кухне, то есть он лежал на кухне между столом и диваном, вот, лицом вниз. Родственники испугались, конечно же, и вот в первую очередь позвонили в милицию, сообщили, вот, что вот их родственник обнаружен мертвым. И они, пока мы приехали, то есть на место, они все это время прождали в подъезде. Мы начали осматривать со следственной группой. На первый взгляд это был обычный труп. То есть тело уже было закоченевшим, твердым, обездвиженным там, и так далее. То есть, и когда мы стали обеспечивать себя более комфортным осмотром, то есть пока там стол передвинули, пока телевизор там выключили, мы стали замечать, что какой-то ритмичный, шум какой-то стоит, такой малозаметный ритмичный шум. Вот. И стали прислушиваться, ритм потихоньку усиливался и так далее. И после этого мы стали замечать, то есть, что тело начинает потихоньку, какие-то движения ритмичные опять-таки давать. Вот. И по исходу, то есть оказалось, что этот дедушка получил какой-то приступ, да, скорее всего инсульта. Тело все спазмировалось, он упал, соответственно потерял сознание, да, на какой-то промежуток времени. И вот как раз в это время, то есть мы его застали в этом состоянии, когда он начал уже подавать какие-то признаки жизни, то есть мы, соответственно, оказали ему первую помощь, вызвали скорую помощь, да, и родственникам сообщили, что он еще живой, то есть, соответственно, они были там шокированы, да. Она там, я помню, расплакалась и чуть ли не знаю, благодарила там меня, что там я якобы его оживил там или еще что-то. Вот. То есть такие случаи тоже бывают. Нам поступает вызов о суициде, что девушка сбросилась с 4-го этажа. Мы приезжаем, осматриваем место, начинаем осматривать тело. У нас возникает какое-то несхождение телесных повреждений с обстоятельствами. Для каждого случая есть свойственные для этого случая телесные повреждения. Да? И здесь идет чуть не состыковка. Мы начали это все подозревать, начали опять перепроверять себя. Сделали запрос на то, чтобы нам открыли именно помещение, откуда предположительно она могла сброситься. И после того, как МЧС они открыли дверь, то есть мы увидели, что в этой комнате происходил какой-то явный конфликт, потому что был беспорядок, был бардак, были следы крови на стене, да, и так далее. То есть была определенная какая-то борьба, какой-то конфликт. И судя по каплям крови, по следам крови, да, то есть мы уже пришли к выводу, что девушка сама не могла спрыгнуть. И явно кто-то помог это сделать. И зачастую бывают такие случаи, когда инсценируют под суицид. После этого, да, то есть мы поделились своими подозрениями со следователями, да, аргументировали это все и так далее. И следственные органы уже начали свои работы по горячим следам. И этого парня, по-моему, нашли там буквально за 40 минут. Оказалось, что девушка была хозяйкой этой квартиры. Она пришла получить квартплату. Сам парень, который это все сделал, он был арендатором этой квартиры, и у них, видимо, произошел какой-то конфликт на фоне именно материальных, возможно, каких-то вещей. И он потом уже сознался, он все это детально рассказал, что он там ее по голове ударил, потом то, что он там ее бил, избил. И в конце, чтобы скрыть все эти улики, он ее, соответственно, сбросил, да, с окна. Чем ближе и чем больше это пропускать через себя, тем ты сокращаешь себе свой же диапазон и свою же перспективу работы, да.
Поэтому, ну, зачастую здесь особо близко к сердцу не берут. То есть работа есть работа. Для нас, допустим, труп – это наш рабочий объект. У меня очень много приоритетов поменялось, очень много изменений произошло по отношению к самой жизни, к самой смерти, вообще к людям, да. Отношение к смерти у меня стало более уважительное, наверное, в плане того, что, ну, смерть, наверное, это единственное то, что ждет каждого человека, вот, как и рождение. То есть мы относимся как к естественному процессу. Вопрос только в том, когда эта смерть придет. То есть в нашей практике смерть может прийти там в первые сутки после рождения, да, и может в молодом возрасте, молодых парней, спортсменов, да, в спортзале. Смерть настигала там где-то за рулем, дома, от старости, да, допустим. То есть максимальный возраст умершего, да, который я встречал, я работал, это было 103 года. Есть и такие, да, случаи. Касательно жизни, ты начинаешь ценить жизнь по-настоящему.